сцену запрошуються артисти Харківського академічного театру музичної комедії з привітанням особливо для театру для дітей та юнацтва. Она тоже театра любила, она шала Шевченко идет.
шуршу. Рядом я играю без зайцев. Мы же к белочек катки гутят. В общем, бабушка, если бы только ты знала, как обидно играть с прохтять. У нее есть открытый подавра, и на пенсии есть 3 рубля. Дорогая бабуля, спасибо за то, что на сцене играю я.
спаси. Просто кот, спаси. Эх, Гоша, а помнишь, какой у нас с тобой был дом? Ставить лесные окна расписные. А на лестнице ковер, шитый золотом узор. За сапожка кла-кла. А сережки бряк, бряк. Гошка, неужели ты этого никогда не вспоминал? Ах, Василий, Василий, Гошка. Очень часто вспоминал. Мяу. Новый дом.
дружно, дружно вчетвером будем строить новый дом, строить новый дом. Ну готово, а теперь вставились в кухне две. Вот и печка, и труба, на крышке два столба. Да. Без крыши жить нельзя на свете, нет. С ней нам не страшны ни дождь, ни снег. Еще куплет. Без крыши жить нельзя на свете, нет. Жизнью под крышей мы не знаем бед. С нею готовы снова мы все дома построить. Свежей проверок в жизни нет. Це був Харківський академічний театр музичної комедії.